А повыше? Повыше? А, здесь хорошо. Здесь. Чуть-чуть. Хорошим инструментом работать приятно, да? Это правда. О, не перекрутила? Ну, сама посмотри, продавила. Нормально? Нормально вроде. Ну, все. Правда то, что... Папа, а можно мне еще до двери? Вот здесь Ну, можно? вот. И вот здесь. Да, конечно, можно. И где дойду? Да ты всю теплицу можешь отремонтировать, если хочешь. А может быть еще раз разберем и опять закрутим? Ну, нормально. Каникулы начнутся у тебя, и раскручивай, и вкручивай. Я согласна такая. О, норм? Норм. Да что тут? А белый-то заканчивается. Там коричневый есть еще. А красивый тоже можно? Конечно, можно. Господи. О, норм? Норм. Сам встал. Блин, а что так мало? А вот тут еще.